Ребят, привет! Короткий отчет о том, что машину забрал. Через неделю после того, как поставил на СТО, что-то там сделали, как говорит мастер, тросики подрегулировали. На мой вопрос о том, что коробка электронная, ее нужно настраивать, юстировать через компьютер, гарантийщик сказал, что у него нет такой информации. А мастер, который мне звонил, говорит, надо сесть, покататься на машине, и она покажет. Там типа коробка адаптивная, она должна настроиться. В общем, я, говорит, подрегулировал тросики, надо проверить все. Я катаюсь уже вторую неделю. Сразу с первого раза стало понятно, что ни черта не изменилось. В общем, что происходит? Во-первых, как-то передачи начали переключаться очень быстро. То есть не успеваешь набрать скорость, на третьей передаче она переключает на четвертую. Во-вторых, педаль стала очень чувствительная. Мне кажется, вот вся проблема как раз именно в педали. Чувствительная очень педаль. То есть приходится чуть-чуть еле жать на нее. Ну и основная проблема, это вот как раз та ситуация, когда на большой скорости, там 100 километров, пытаешься кого-то обогнать, нажимаешь педаль в пол, оно переключает ее сразу же на вторую. Потом в момент разгона переключает на третью. Потом, когда по чуть-чуть начинаешь отпускать педаль, оно ее почему-то переключает в вторую. И потом резко тычок и резко четвертую. Вот какая-то такая непонятная ситуация происходит. Или прогазовка двигателя в этот момент идет. Тут сложно понять. Но есть подозрение, что проблема именно в настройке самой педали. Потому что ход педали стал более короткий. То есть чуть-чуть нажимаешь, она уже газует. Вот. И вот эта вот прогазовка в непонятные моменты. Ну, я, в общем, видео снял, сейчас покажу, может быть, что-то вы услышите, что-то поймете. Сейчас даем ускорение. Переключение было только что. Набирает разгон. Прогазовка, переключение стычком. Газует. О, вот что-то было, вот это. Раз, два, дважды. Второй момент это то, что все-таки начало поскрипывать с правой стороны, в правой стойке. Там, как я уже говорил, порвалась резинка шаровой. И, скорее всего, уже начала туда попадать пыль и грязь, и она начала скрипеть. И вот, тоже такой неприятный момент. Но через какое-то время опять отгоню на сервис с этими всеми вопросами. В общем, следите, что будет дальше. Пока.